Російські пропагандисти визнають, що обрання Дональда Трампа на пост президента США не стане для Росії подарунком, оскільки під час його першого президентського терміну проти РФ було запроваджено всі найжорстокіші санкції. Про це заявив російський Зет-Вайнкор Олександр Коц, коментуючи президентський перегон у Сполучених Штатах. Коц нагадав, що при Трампі Вашингтон активно висилав із країни російських дипломатів, а дипломатичну Власність Москви було заарештовано. Також в Україні почали надходити потужні американські протитанкові системи, які українська армія пустила у хід проти російських окупантів під час повномасштабного вторгнення. Якщо ми е е вспомніємо е президентство Трампа, то собственно До начала СВО основной массив санкций против России, американских, были введены именно при Дональде Трампе. Там у нас были скандалы и с отжатием нашей дипломатической собственности, и с сокращением дипкорпуса в Соединенных Штатах Америки и так, далее, и так далее. То есть, в принципе, наши взаимоотношения с США при Трампе ухудшились как ни, ни, при ком другом. Вот. Поэтому я не думаю, что стоит ждать какого-то изменения от американских выборов. Ось еще один великий политический эксперт на Геббельс ТБ – Александр Каргин, который называет себя экспертом по Израилю и Ближнему Востоку. Ключевое отличие между ситуацией с Израилем и с Украиной в том, что Украина, а конкретно Зеленский, это просто телочка Байдена. И он полностью зависит от Байдена. Нетаньяху, по сути, делает все, чтобы Байден проиграл выборы. Он ждет прихода Трампа. Они, да. э, то есть, помимо того, что Израиль это реальный союзник э, США, ну, понятно, он да. нужен, это все понятно. Там абсолютно другая история. Израиль, будучи страной, которая имеет ядерное оружие, и сама по себе никуда без э, Америки, все равно не денется, кто uh -huh. бы что ни говорил. А Украина это государство фейк. Э, так вот, Израиль, он просто ну, ну, принципиально быть, так, да. иной ситуации. Они, наоборот, пытаются просто... с, это, чтобы упал с пьедестала как президент. вы описываете, То, как вы описываете Украину, как государство фейк, значит, телочка... Это, понимаете, очень странно, что это телочка и государство фейк uh -huh. вот так вот вертят своим сюзереном. Они не верят. это конкретно Байден. Байден в это впрягся, и он не может дать назад. Это личный Трамп, проект Байдена, Трамп будет вести себя абсолютно по-другому, скорее всего. Вот в случае с Израилем, даже Байден не может э, полностью отстраниться от Израиля. Именно потому, что, что Израиль такой. это стратегический союзник. Так, это действительно, проводим. да. Проблема в том, что Украина действительно личный проект Байдена и нынешней демократической элиты. Это они встречали Зеленского как великого героя в Конгрессе. Вот. Это они ему ну, детей они, протягивают. Я сейчас тоже будут встречать. Протягивали крестить. А Нетаньяху это проект не лично Байдена, это проект Соединенных Штатов как государства. А Нетаньяху такового... не сейчас будет свергать а Байдена, как когда поедет как такового. выступать перед Конгрессом. И действительно, как, с точки зрения Байдена, а с точки зрения Нетаньяху, его проблема решится в случае смены власти в Вашингтоне. Он так, по крайней мере, искренне считает. З Україною друга ситуація. В случаї зміни власті в Вашингтоні позиції України стануть гораздо більш плохими, тому що як я сказав, лічний проект Байдена. той зрозумів взагалі, що вони там несли. А тим часом губернатор Білгородської області Гладков зізнався, що машини швидкої допомоги використовуються як реп. Ну звісно, вопрос безпеці для нас є пріоритетним. установили на 19 автомобилях скорой помощи, которые работают при границе РЭП, оборудование, которое помогает нам бороться с беспилотниками. Продолжаем эту работу. В работе сейчас еще 11 автомобилей. Будем работать и с другими видами транспорта. Всем доброго дня, здоровья и добра. Тобто губернатор прямо зізнається, що вони прикриваються цивільними людьми і використовують свої швидкі у військових цілях. А взагалі білгородці тепер можуть спати спокійно. Адже за їхню безпеку відповідає 83-річна баба Шура з вогнегасником. Той ж Гладков пообіцяв на випадок обстрілу видати всім мешканцям прикордонних районів вогнегасники, оскільки робота МНС там неможлива і стримав своє слово. Сегодня 30 июня. Нам раздали огнетушители. Бабе Шуре. 84 год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома. А тим часом на Геббельс-ТБ включили режим паніки через натовські війська біля кордону Білорусі. Київ за три дні та переможний настрій вже давно в минулому. Тепер пропагандисти ниють, що біля західного кордону Білорусі зосереджено 20 тисяч солдатів НАТО, 6 тисяч з яких це американські війська. Тут uh, білоруський генеральний штаб дав буквально. вчера сделал заявление начальник генерального штаба Павел Муравейко о том, что 20 тысяч натовских войск сосредоточено на западной границе. Из них, внимание, уже 6 тысяч это американские войска. Причем, если раньше их базы, так называемые военно-полевые лагеря, отстояли на несколько десятков километров от границы, сейчас они выдвинулись к нашей границе. Создается новый фронт, Угрожают э, закрытием границ, пытаются оказать политическое давление, обеспечить дипломатическое э, сопровождение. Иными словами, даже какое-то умиротворение на самой Украине не приведет к деэскалации в Восточной Конечно. Европе. Складываются долговременные тенденции, на которые выборы, будь то во Франции, будь то в Европейском Союзе, будь даже даже победы альтернатива для Германии на земельных выборах в сентябре в Германии не повлияют. Ну, як бачимо, стратегія Путіна щодо аттіснення НАТО йде за планом. А ще кремлівські експерти, зокрема в обличчі Хадарьонка, у рідкісних припадках прояву розуму можуть навіть і визнати, що Втара армія вже не та, а зет воєнкори. Просто брешуть у космических масштабах надо прямо сказать, что э, вооруженные силы Украины упорно обороняются, иногда ведут э, боевые действия по принципу ни шага назад, и опять-таки недооценивать противника Никой не смысла. надо. А то некоторые э, уже выступили с заголовками в некоторых средствах массовой информации э, на лицо обрушения фронта, там враг отступать. Да вы что, товарищи, да еще вот до этого момента, как в той строчке в песне э, мы победили, и враг бежит, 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 но еще далековато. А Ректант. можно тех, которые это пишут, вежливо спросить, они как далеко в этот момент находятся от того места, которое они описывают, и событий, которые они описывают? Ну, не менее 500 километров. А то мне очень нравится, когда у нас развелось военблогеров, которые в зону боевых действий ни разу не выезжали. Никто их там не видел? Никто, никто их там не видел, не, видел, не слышал малого. Их а? военное образование никому не известно, предыдущий военный опыт тоже. А тим часом російські окупанти знаходять таку літературу, що просто волосся стає дибки, наприклад, книгу збірку архівних радянських документів Романа Шухевича. Обережно, бо під час перегляду відео можна заразитися екстремізмом. При фронтової зоні в В условиях зачистки и разминирования в, на территории ДНР было, были найдены экстремистская литература. Литература очень хорошо сохранилась, так как была запечатана и законсервирована, спрятанная в доме на полочках шкафа. Название ⁇ Роман Шухевич 1940-1950 год. Книги пытаются оправдать э, нацизм. Они напечатаны до... Э, конфликта на Майдане в 2007 году при поддержке фондов Чикаго США встречается разная литература и разных времен, но такую литературу хорошо сохранившуюся и напечатанную, так скажем, в годы бывалые, она очень редко встречается. Друзья, на этом все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, обов'язково напишіть напишите ваш комментарий и чекайте на следующий выпуск.